с климатической погодой. Если тепло, то можно было развязать. Если стало холодно, можно снять. Если появился ветер, можно было обвязать лесо, чтобы ветер лесо не обжигал. Башлыки все разные. Они были те катарпа, которые одевались, вязались на голове, и те, которые одевались на зимнюю, уже не связывались на голове, а в основном одевались на теплую папаху. Это одевались в суровые, холодные времена, когда очень холодно, вьюга. Вот. Они также были немножко обработаны, чтобы влага на ней не задерживалась, а с ней скатывалась, как гусиным жиром, таким тонким слоем делалась верхняя часть. И поэтому вот я сейчас покажу, как его одевать. Вот, допустим, если мы одеваем какой-нибудь головной убор, вот. Он также всегда бурка, всегда это необходимый элемент одежды зимы. Его потом мы могли обвязывать вокруг шеи, с этой стороны. Вот. Если так повернуть вот так сзади, то человек практически полностью закрыт и от продувания со стороны шеи. Шея полностью укутана. Его практически не завязывали на голове, его в основном одевали на какой-нибудь из головных уборов. Сверху? Да, сверху. Отдельно нельзя было вводить? Нет, его можно было одевать, но он очень плотный. У абазин еще очень распространены были катарпа коричневого цвета, черного цвета и светлого. Ну, вот эти штаны только были более из тонкого материала, Они превалировали в основном коричневые, черные и вот более светлого. Да. Но у нас был один особый катарпа бордового цвета, особый головной убор. Его одевали в самый крайний случай, когда близкие и одевали его, когда шли практически на смерть. Они одевались, этот головной убор днем все видели и понимали, что кто одел этот башлык, мы сейчас буду говорить башлык, чтобы люди все понимали, катарпа, что эти люди, они собрались на одно очень серьезное дело, и они идут практически на смерть. Они тем самым визуально могли определиться, кто есть свой, кто есть чужой. И те люди, которые со стороны видели, они сразу понимали, что эти люди одели эти башлыки, которые идут на это дело. Он чем уникален и чем он хорош, кроме того, что визуально днем можно было определить, знать уже, кто есть кто, то ночью он такой же темный и незаметный. Катарпа, они также вяжутся, я же говорю, их около... можно сказать, 7-8. Есть многие, кто, может быть, даже дополнительно знает. Допустим, у абхазов очень много разных разновидностей. Могут списать, там как чалма есть, по-своему как-то везет, кому-то как-то нравится. Вот то, что я, допустим, знаю, несколько вариантов знаю, 3-4 варианта, которые можно использовать. Вот. Но этот головной убор сейчас мы попробуем, покажем. Так, берется, складывается. Чтобы приятно выглядело и швы не были видны, складывать нужно вовнутрь. Одну часть, вторую часть, а потом складываем еще раз. Вот, и получается вот такая небольшая полосочка. Берем эту полоску, накладываем ее также на лоб. Открываем глаза. Также пропускаем вот здесь снизу вверх через вот эту петлю, затягиваем. И один из вариантов, допустим, он вот так выглядит. И вот мы его сейчас развяжем. То же самое, можно его же сделать уже чуть-чуть по-другому. Мы его берем, скручиваем. И вот то же самое происходит, если человек, допустим, сделает, его скрутит. Я сейчас сделал в простом варианте, в одном из простых вариантов. Вот. Если холодно, допустим, когда совсем холодно, то есть еще один другой вариант, его, который можно использовать. Это берется вот дола, накладывается на вот здесь на голову. Он тем самым, накладывая на голову, ты дополнительно еще его утепляешь. Да, ты его утепляешь. Также берем вторую. Обводится вокруг. Пропускается вот здесь. И снизу вверх. Просовывается вот здесь в дырочку.
и затягивается. Уже затягивается, как обычно, всегда на свое усмотрение. И закрывается этот шов. И появляется вот такой внешний вид. Если мы открываем, если нужно закрывать лицо, то вот этот вариант, первый вариант, как я говорил, он более подходящий. Мы, допустим, берем, закрываем лоб, обвязываем, закрываем и берем эту часть, второй долом мы закрываем лицо на то расстояние, которое нам нужно, обводим его с этой стороны и пропускаем его здесь, там, где ему нужно. И он в любой момент своей рукой сам подтягивает, когда ему нужно. Метель, в лицо, чтобы не обжигало, мороз. Ты обвязал лицо, прикрыл лицо, спокойно дышишь, и тебе комфортно, тепло. Когда в жизни у людей происходило горе, люди снимали свои катарпа и одевали по-своему. Это можно было визуально определить, если у человека траур. Если у человека траур, катарпа развязывалась, допустим, день похорон, когда люди приходили, они развязывали свой катарпа и вешали его вот так на плечи. Долы должны были вот так висеть. Долы должны были висеть вот так спереди. Это демонстрация того, что ты пришел на похороны, и ты развязкой своей повесил, ты показываешь, что ты соболезнуешь этому трауру. И вот эта развязка, она всегда использовалась. До сих пор сейчас, когда происходят какие-нибудь траурные мероприятия, кто носит национальную одежду, они всегда развязывали и вешали. Даже если на нем одета папаха такого характера, то обязательно катарпа обязательно одевался, обязательно он висел именно так. Не в каком-то другом варианте. Обычно некоторые там кто-то пользуется, назад делает. Нет. Он должен быть именно вот так, вот в таком формате. Кроме этого, именно у кого, допустим, происходил траур непосредственно, и его близкие родственники, они делали то же самое, только одевали его на голову. Вот так. Они его одевали именно так. И когда человек приходил к дому, там, к умершему или погибшему, то он сразу мог увидеть визуально, кто бы ни пришел, на ком одет именно в таком формате катарпа, он мог увидеть близких людей, родственников, у кого именно траур. И они сразу могли это определить. Это вот такой имел функцию, как говорится, наш такой богатый, культурное такое вот наследие, которое нам передали, это вот катарпа имеет вот такую многофункциональную работу, выполнял. Ну вот, вкратце, что я знаю лично касаемо вот наших головных уборов. Друзья, сегодня в нашей студии среди